Друзья, обещанное видео по поводу того, что тут не скапливается конденсат и вообще очень тепло. Вот такая вот у нас конструкция. Сейчас я выйду наружу, покажу и снаружи. Но прежде я покажу вам градусник. Вот на градуснике 35. Вот. Это вот обеспечивает вот эта вот печка. Такая красивая. Вот она видно. Камушки там и так далее. Причем рядом с печкой вот, тепло, но не жарко. То есть вполне себе вот можно руку держать и ничего не будет. То есть тепло грамотно распределяется. Вот такой выход. Вот. Сейчас я сделаю паузу, выйду на улицу. Вот улица, вот сама конструкция. И сейчас я покажу вам то, что какая температура на улице находится. Так. Вот. Ну, это как раз для тех конструктивных критиков, которые считали, что там будет, во-первых, конденсат, во-вторых, его невозможно нагреть. Вот. Температуру, как я сказал. Причем, соответственно, тут она, конечно же, выше 35, тут ниже. Но это поставлено прямо на асфальт. Ну, на бетонные плиты. Если была какая-то деревянная подложка, соответственно, тут бы было теплее. Вот обводы конденсата. Никакого конденсата нет. Вот до этого тут было 5 человек, включая меня. И мы достаточно долго там дышали, там не дышали. Конденсат не появился. Вот. То есть, так что вот так вот.